Я за, что там, с 96 -го года? С 96-го, да. Салага. Салага. Девчонка. Я за рулем 76 -го года, но дело не в этом. Дорогие мои, у меня за время, вот 19 лет в Вижене, две, даже две с половиной машины только угнали. Знаете, я вам могу, я, я вас перебью. Я вот сколько вижу, я 20 лет работаю, вижу. Я никогда не слышал, чтобы выходили лидеры и говорили, сколько у них угнали машин. Вот где это, где это можно послушать, как ни на не на Викоруме, значит. Вот. Это мне уже очень нравится. А я считаю, причем какие мужчины. Сидите крепко. BMW 7500 угнано. И Audi A6. Ну еще одна там. Ну ладно, не будем о ней говорить. Так вот Павел сказал, что любой мужчина бы застрелился, а Алла купила себе другую. Хорошо. Спасибо, вижу. Хорошо, Алла, тогда вопрос сейчас. Какую машину бы выбрать? Ну, вы знаете, вот сейчас можно выбрать как бы да в ценовой категории, но я хочу не знаю. Леонид, подожди. Значит, я хочу, я остановилась на РАФ-4, я уже была в салоне с зятем. Она мне очень нравится, мне другой не надо. Оптимальный вариант.